Дорогие друзья, всем большой привет! И сегодня мы хотим познакомить вас с еще одним продуктом, который производит наша компания Артефакт. Это матовый и глянцевый лак для декоративно-прикладного творчества. Рассмотрим их поближе и сравним на примере полимерных заготовок. На бумажной этикетке вы можете ознакомиться с составами лака, способом его применения, мерами предосторожности, сроком годности, а также тут указан адрес и контактная информация производителя. Предлагаем покрыть лаком несколько заготовок и на их примере посмотреть, как он взаимодействует с глиной и отличается друг от друга. Покрываем лаком глину с классическим эффектом. Наношу лак кистью средней жесткости, и поначалу, пока лак не высох, мы видим небольшие разводы, которые остаются от кисти, но по мере высыхания лака поверхность изделия станет гладкой и ровной. Усложним задачу и нанесем лак на рельефную заготовку. Специально использую побольше лака, делая его слой толще. Так лак стечет в углубление рисунка, и мы посмотрим, что с ним произойдет после высыхания. Для примера предлагаю покрыть заготовку из глины с полупрозрачным эффектом. То же самое проделаем и с матовым лаком, чтобы можно было их сравнить в конечном результате. Не жалеем лака так же, как в эксперименте с глянцевым. Слой делаю потолще, чтобы посмотреть, как он справится со своей задачей. В зависимости от комнатной температуры время высыхания лака варьируется от 10 минут до часа. Полное отвердение происходит за 24 часа. Как видите, после высыхания лак стал полностью прозрачным. Его не видно даже в углублениях рисунка. Поверхность изделия ровная, без белесого эффекта. Теперь сравним обе заготовки из классической серии. Лак ложится ровно, следы от кисти полностью исчезли. И как видите, заготовка слева имеет явно выраженный эффект глянца. То же самое наблюдаем на образцах с полупрозрачным эффектом глины. Здесь вы видите, как меняется поверхность изделия. Первый образец без покрытия. Заготовка сделана с использованием классических и глин серии шифон. Второй образец покрыт матовым лаком, а третий глянцевым. В обеих случаях лак действует не только как защитный слой, он усиливает яркость оттенков глины, делая их насыщеннее. Также лак необходимо использовать при работе с красящими веществами, пудрами, пастелью или акрилом. Он убережет изделие от стирания при контакте с телом и одеждой. При необходимости изделие можно обжигать вместе с лаком. Он выдерживает температуру обжига полимерной глины, не выцветает и не оставляет липкий слой. Даже при воздействии на поверхность глины острыми предметами лак не слоится и не отходит от изделия. Надеемся, что обзор был для вас полезным. Не бойтесь экспериментировать и воплощать идеи в жизнь. Хорошего творчества и до новых встреч на нашем канале!